Всем доброго дня! Сегодня, пожалуй, самый вкусный рецепт от кашля, в том числе застарелого. Для рецепта нам понадобится 5 плодов инжира, литр молока, кастрюлька и нож. Инжир нужно порезать на дольки. Считается, что белый инжир подходит мужчинам, а синий инжир – женщинам. Инжир предварительно лучше вымыть и немножко обсушить. Дольки инжира помещаем в кастрюльку и заливаем молоком. Молоко лучше всего брать максимальной жирности, а еще лучше, чтобы оно было топленым. У меня топленое молоко. Ровно 1 литр. Кастрюльку ставим на плиту, зажигаем огонь и доводим до кипения. Не забываем помешивать почаще, чтобы не пригорел состав. После того, как молоко закипит, нужно убавить огонь до минимума и варить еще состав примерно полчаса. Но если у вас молоко топленое, то варить достаточно будет всего 5 минут. Почему? Я уже говорил, что в топленом молоке масло сливочное уже перешло как бы при его изготовлении в масло кхи, и поэтому долго варить не нужно. Ну а если молоко обычное, то лучше всего поварить. 30 минут вполне достаточно. Время вышло, я варил 5 минут. Выключаю огонь. Теперь по классическому рецепту необходимо кастрюльку закрыть крышкой и настоять до остывания. До такого состояния, примерно температура 42-43 градуса, так, чтобы можно было пить. Но я, прежде чем это сделать, добавлю в этот состав небольшое количество капорского чая. Для чего? Капорский чай сочетается неплохо с молоком. И к тому же он обладает способностью образовывать интерфероны в организме человека. А это очень важно при лечении простудных и бронхолегочных заболеваний. Вот небольшое количество капорского чая. Кто не знает, что это такое, это иван-чай ферментированный. Нужно добавить. А теперь правильно. Берем крышечку и закрываем кастрюльку, дав настояться составу. Пока состав настаивается, поделюсь некоторыми, так сказать, в кавычках, хитростями. Дело в том, что многие, кто пытался сделать вот такой отвар инжира на молоке, столкнулись с тем, что молоко просто у них свернулось. Конечно, продукт не испорчен, но кушать такой, как говорится, отвар неприятно принимать. Так вот, почему это происходит? Здесь причин не очень много. Первое, это если инжир у вас не спелый. То есть кислый инжир, он будет способствовать сворачиванию молока. Это раз. Второе, молоко может быть не свежее. То есть молоко, если уже на подходе к тому, чтобы свернуться в кефир или в простоквашу, тоже применять не получится. Тем более инжир плюс тут все обязательно свернется. И самый такой, может быть, незначительный момент – это грязная посуда. То есть тоже может повлиять на этот факт. Но если у вас все нормально, инжир зрелый, молоко свежее, то все получится. И посуда чистая. Отвар инжира остыл.
Не то, что стал холодный, но тепленький. Теперь его можно применять. Сначала я перемешаю, чтобы вот эта пеночка утонула. Вот такой инжир, заварка здесь копорского чая видна. Ну и в принципе все. Лекарство готово к применению. Какие же здесь можно применять дозировки? Да самые различные. Тут противопоказаний практически никаких нет, кроме сахарного диабета. Поэтому взрослым людям даже процеживать не нужно. Наливаем стакан и выпиваем. Очень хорошо выпить этот стакан в чуть горячем виде перед самым сном. Практически к утру кашель станет мягким, начнет отходить мокрота, и состояние больного улучшается очень сильно. Ну а детям, особенно маленького возраста, которые еще кушать не умеют, нужно этот отвар процедить и давать вот по 1 столовой ложечке, ну, примерно 3-4 раза в день. Перед сном обязательно дать. Ну, а я себя уже давно не отношу к грудным детям, поэтому налью себе стаканчик вместе с пенкой и выпью. Будьте здоровы, до свидания, всего хорошего. Ой, совсем забыл. Небольшой постскриптум. Что делать с инжиром и чинками копорского чая после того, как снадобье закончится? Выбрасывать ни в коем случае не следует. Лучше всего инжир скушать. Это хорошо почистит стенки нашего кишечника. Теперь, пожалуй, все. До свидания.